Подземный человечек, необъясним, красив и недоступен. Скрылся под землю, разбил хрустальные туфли, и теперь он больше уже не волшебник. Он просто лежит печальный и еле живой. Хочу умереть, прошептал он мне на ухо. Хочу умереть, прошептал печальный такой, еле живой, смотрит в глаза. Подземный человечек, ты никак не смог с нами ужиться, и пришлось умереть, скрыться под землю и молча лежать неподвижно с открытыми глазами. Ой-ой-ой, бедняга, даже неловко как-то. Постоянно готовят то, что я не люблю. Пережаривают мясные кусочки. Слишком много масла. Уж лучше бы я сготовил все это сам. Вот такая постоянная моя печаль, неустроенность, ожидание чего-то лучшего. Все время может быть, может быть, может быть, может быть. А в городе в автобусе, метро, в такси, все одеты совершенно не так, как положено бы одеваться. Я знаю, я так считаю, у меня есть вкус и чувство меры. Я когда иду по улице, мне приходится опускать лицо вниз, хорошо бы мне с головы уже встать на ноги. Я когда разговариваю с людьми, надвигают на глаза черные очки, осторожно идет сварка. Некому на меня прикрикнуть, приструнить меня, одернуть, чтобы я уже завязывал с этой постоянной моей печалью, с этой недовольствием, с этим неустройствием. Да, я еще забыл про это радио, постоянное радио, сообщения дурацкие, информация ненужная, тупые новости, голос диктора, песни в тексты ужасные. У меня по поводу этого радио бесконечная моя печаль, и все время у меня кричит.